Всем привет, дорогие друзья! С вами снова Довчик. Сегодня у нас непростая задача. Сегодня мы будем пытаться починить часы Gantt. То есть, как я вижу, что батарейка нормальная, потому что у него работает нормально хронограф, но у него упала здесь стрелочка. Вот здесь. И центральная стрелка тоже не очень хорошо работает, тоже выпали, которые под секундой. Поэтому будем их менять. Давайте сначала разберем, поглядим, что вообще можно с ними сделать. Может, мы ничего не сможем сделать, ничего не получится. Давайте поглядим. Вот он механизм. Вот. Механизм непростой, тяжелый, большой. Нам сначала нужно убрать уплотнитель, нажать на специальную кнопочку, вытащить валик, и там можно будет вынуть весь механизм и попытаться вернуть на место все стрелки. Давайте пытаемся это сделать. Берем булавку, пытаемся нажать. Вот здесь есть дырочка, написано push, и стрелка у нее. Ровно нажать и вынуть. Опа, готово. Теперь мы аккуратно вынимаем механизм. Вот так. Главная причина того, почему вылетели стрелки, потому что механизм не держится на циферблате, точнее наоборот. Он почему-то ерзает. Это быть не должно. Хотя, кто его знает, должно или не должно. Пробуем ставить на место и поглядим. Ну, вроде бы так. Вроде бы стоит. Итак, мы перевели часы в положение 12, которое будет ровно между AM и PM. До полудня и после полудня. Поэтому стрелочку мы ставить будем ровно посерединке, чтобы мы знали, куда ее ставить-то. Для этого будем ее ставить аккуратненько вот сюда. Так. Теперь аккуратненько надавим пинцетом. Оп. Вроде бы сел на место. Теперь подведем ее вот сюда. Как и должна быть ровно. Осталось только вынуть обратно заводную головку и вставить все на место, чтобы ничего не вывалилось еще. Кстати, попробуем. Вот так. Вынули. Проверяем, что все на месте. Давайте вставлять. Часы, главное, чтобы не трогать их за циферблат. Вот так.
Так. Теперь ставим для направления заводную головку. Так. Вроде бы все идут. Здесь секундной стрелки нету, а на видео нашла на хронограф. Ну, поглядим сейчас 4 минуты. Каждая минутка, если будет 5, тогда значит идут. И там мы их закрутим. Давайте лучше раз закрутим и поглядим, если не идут. Батарейка все равно их не менял. Вот так мы починили часы. Комментариев было мало на самом деле, потому что починка занимала очень много моральных сил. Вот, но что непонятно, пишите в комментариях, я вам отвечу. Вот, так что подписывайтесь, ставьте лайки. И до новых встреч, до новых часов.